Ну, о, о ключевых не могу не сказать, да, это безусловно Филипп, да, который был двигателем этой истории, это великие, это великие богатыри Starlight Media, да, это Володя Бородянский, Саша Богуцкий, который там, я не знаю, какое количество времени провел с депутатами, это а, Толик Максимчук, который выходил на все кабинеты и расписал 285 а, редакций это Юрий Артеменко, который собственно, ну, вряд ли получит какие-то безусловные выгоды от принятия этого закона, но тем не менее, да, приложил какие-то свои усилия. Я думаю, что, ну, если не полный метр, когда-нибудь кормит короткометражку о том, как принимался закон, мы снимем. <салит> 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 а, Мистический триллер. <салит> <салит> да, да, да. Это, это, это постоянные перемещения из кабинета министров в Верховный Совет. Да, это фракции. Это, это ночные переписки. Там жена ругается. С кем переписываешься? Я с Бородянским. А, а, завтра с кем встречаешься? Я с самопомощью, а ты и я с межфракционными. Давайте вот. Ну, точно. <салит> триллер. Триллер. Надо выдохнуть и с понедельника начинать действительно пытаться эм, воплощать в жизнь и разрабатывать целую кучу э, специальных документов внутренних нормативных документов, которые необходимы для имплементации этого закона в жизни. Спасибо. Женя, расскажи.